Я буду каждого, кто будет Бабуля, угарный газ же. Местные жители разъясняют убедительно. Ездишь в Казань там каким-то делам, вообще туда не тянет. То есть Ваня все очень будет, спокойно, все так размеренно, все близко. Это очень Там классно. душ есть. Местные кафе, рестораны и даже бары – это, как правило, не место для шумных вечеринок. Управляющий одним из таких заведений Рамиль Искандеров говорит нам, особенность в менталитете не иннополитян. сластил, мотал, В Казани а пересечёшь, песок не положил. Одну ложку только. Ребята, Потому что не совсем сладкий. А почему ты одну ложку? Одну ложку же мало. в спортзал заниматься. Я уже ложил 3. Ну большой Четвертый. Ты понимаешь, что ты в своей тарелке. 3 не хватило. Преимущество Я Иннополиса думал, рассказывает как, нам ну, Артур положил. Славян, с одной стороны, близости такого такую крупного воде. мегаполиса, как Казань, с другой в наличии практически идеальных условий для работы. Вообще комфортно. До работы рядышком. Снег выпал, вы не думаете, что в пробке, там все, вы ходите, наслаждайтесь. И на поле сегодня. Это очень хорошо. Свистеть можешь? Нет, Я нет, сплю уже. у Санкт-Петербургу. нас не Если свистят. сравнить стоимость А то деньги не как будет. Вот именно. Я имею в виду художественный свист. без А зубов художественный? разве можно свистеть? Сегодня есть 4 Для точки входа в художников. Иннополис. Сквозь зубы Первая – свистит. это стать компанией Да, где резидентом зубы? высокограничной зоны Иннополис. Вторая – стать студентом Сквозь местного дырки. университета. Третья Где? – просто купить жилье. Моя мама в городе. лучше И тебя четвертая – свистит. стать частью местного городского бизнеса. К слову, вопреки Я нашим помню. ожиданиям, Вообще в громко. Иннополис У меня подружка Настолько свистит. вообще. Есть 2 супермаркета, Все говорят, аптека, ну салон научи меня, красоты, научи меня, несколько а мне кафе и научи ресторанов, меня. цветочные и книжные магазины. Снегай. Привлекательная сторона – низкая ставка Ложись аренды для все, о. бизнеса в черте Иннополиса. Всего-то 100 рублей за квадратный метр. Это Он не умеет, существенно ниже, чем даже в не Казани. умеет. Но Я есть вот одно так ограничение свистел. – количество жителей. Когда зубы Иннополисян шли. уже хватает А сейчас не объектов торговли получается. и Даже общественного так питания. не могу. Пока еще есть потребность в сфере развлечений. Хотелось бы, наверное, Три малыш, три. Бывает, случается, стареешь, и свист уже ни к черту не получается. Э, Так уж случилось, что Ты я как дом первый книжки пиши присоединюсь к какие-то. этому месту Но после я тебе самого советую начала, сходить с момента закладки это, первых камней. И эти на щедрые развес. авансы настало время Надо ж. оправдывать. А сделать это Прямо ой, в как Сосу непросто, можете потому пойти как, туда вместе, скорее всего, наши если не ожидания были стесняешься. несколько завышенные. Сходите вдвоем, Сейчас здесь постоянно проживает поговори, там 3000 жителей. такая Для обстановка любого хорошая, города это, добрая конечно, очень. скромно. С точки зрения там, Хорошие. какие советы тут можно дать, я бы просто вспомнил А у них песню концерты великой Анны постоянно Герман, бывают. песню, которую мы все Все в свое время бесплатно, пели. очень Нужно только интересно. выучиться ждать, Честно, нужно быть спокойным и упрямым. Зубами Тимур Ага, Бекмамбетов и зубами не ежедневно получается. Зубами не все получается. 7 дней. Мы продолжим нашу программу через пару минут. Смотрите после рекламы. Зубы не те, говоришь. Вообще так, что есть не могут. А они глухие. Глухие люди. Если чиновники не слышат просьбу людей, их послушают наши корреспонденты.